Мою. Без меня царевна, видно, пробежала. Как обидно! Погоди, об ней, быть может, ветер знает, он поможет. Ты к нему теперь ступай, не печалься же, прощай. Ветер, ветер, ты могуч! Ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ее! Постой! Там за речкой тихоструйной есть высокая гора, в ней глубокая нора. В той норе во тьме печальной гроб качается хрустальный на цепях между столбов. Не видать ничьих следов круг того пустого места. В том гробу твоя невеста. Thank you.
свете всех милее, всех румяней и белее. Ты прекрасна, слова нет, но царевна все ж милее, все румяней и белее. Ветер по морю гуляет, и кораблик подгоняет. Он бежит себе в волнах на поднятых парусах. Мимо острова крутого, мимо города большого. Здравствуй, князь ты мой прекрасный! Что ты тих, как день ненастный? Опечалился чему? Князь Гвидон ей отвечает. Грусть, тоска меня съедает. Люди женятся. Гляжу, не женат лишь я хожу. А кого же на примете ты имеешь? Да на свете, говорят, царевна есть, что не можно глаз отвесть. Днем свет Божий затмевает, ночью землю освещает. Месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. А сама-то величава выступает, будто пава. Сладкую речь-то говорит, будто реченька журчит. Только полно, правда ли это? Да, такая есть девица, но жена не рукавица. С белой ручки не стряхнешь, да за пояс не заткнешь. Услужу тебе советом. Слушай, обо всем об этом пораздумай ты путем, не раскается потом. Я готов душою страстной за царевную прекрасной хоть пешком идти от сель и за 3 9 земель. Лебедь тут, вздохнув глубоко, молвила. Зачем далеко? Знай, близка судьба твоя, ведь царевна это я. Месяц под косой блестит, а во лбу звезда горит. Государыня родная, выбрал я жену себе, дочь послушную тебе. Просим оба разрешения, твоего благословения. Ты детей благослови, жить в совете и любви. Иван-царевич на коня, он тебя вмиг куку достал. Старая карга, погоди, еще с тобой сочтемся.
царевич с Василисой Прекрасной возвратились домой и жили долго и счастливо до глубокой старости. Старые годы у одного царя было 3 сына. Вот когда сыновья стали на возрасте, царь собрал их и говорит: «Сынки мои любезные, покуда я еще не стар, мне бы охота вас поженить, поглядеть на ваших деток, на моих внучат». «Ну что ж, батюшка, благослови». Вот царь позвал сыновей. «Вот что, сынки, хочу теперь посмотреть, которая из ваших жен лучшая рукодельница. Пускай соткут мне за единую ночь по ковру. Ступайте». «Какой же, лягушка, ковер вышить мор? Что Иван-царевич голову повесил? Или горе какое?» «Батюшка велел тебе к завтраму шелковый ковер ему вышить». «Не тужи, Иван-царевич. Лучше спать ложись. Утро вечера мудренее».